Здравствуйте! 9 апреля в Германии отмечается Пасха. Пасха – это государственный праздник в Германии, и отмечается Пасха целых 4 дня. Вот в пятницу и субботу отмечают так называемую Тихую Пасху, то есть все еще скорбят, молятся и постятся. А, собственно, сам праздник – наступает, как и положено во всем христианском мире, воскресенье. И перетекает веселый нерабочий понедельник. Немцы веселятся, вкусно кушают, поздравляют друг друга. И очень многие используют эти дни для семейных прогулок, для семейных поездок. Тем более, что у школьников в школе и сейчас как раз идут школьные каникулы. И неотъемлемый элемент пасхальных обычаев – это пестрые расписанные яйца, как символ весеннего возрождения. Крашеные или шоколадные, но они должны быть на каждом пасхальном столе. И очень часто на столе у немцев стоит и букет нарциссов. По-немецки эти цветы называются еще и пасхальными колокольчиками. А утром пасхального воскресенья в Германии дети и взрослые ищут раскрашенные пасхальные яйца, которые накануне, накануне ночью принес и спрятал пасхальный заяц. Но почему же яйца на христианский праздник Пасхи приносят именно заяц? Пасхальный кролик является главным символом торжества. Заяц, как и яйца, издревле считался символом жизни, символом плодородия. И кроме того, в средневековье крестьяне должны были в чистый четверг платить помещикам арендную плату, которую они обычно отдавали продуктами. А поскольку из-за предшествующего поста скапливалось очень много яиц, то они их варили и отдавали на оброк. С яйцами крестьяне часто приносили и подстреленных на полях зайцев. Вот так и сложилось сочетание яйца и зайцы. Кролик присутствует на столах и в сердцах немцев в различных видах. Пряничном, марципановом, в шоколадном виде. Кстати, я показываю вам витрину в одном из супермаркетов Германии. Это супермаркет Эдека. Видим разнообразие кондитерских изделий в форме яйца, в форме зайца. И вот немецкие кондитеры, хорошо это видно, делают отличный бизнес на изготовлении сладких длинноухих в предпасхальные дни. И еще... Еще есть одно животное, без которого немыслимы пасхальные торжества. Это, это пасхальный барашек. Это, как я уже сказала, я снимаю в магазине Эдека продажа пасхальных зайцев, пасхальных яиц, пряничных зайцев началась задолго еще до Пасхи. И проходя мимо таких витрин, вот яйцо Феррера Рошер, заяц Феррера Рошер, и с колокольчиками, и с пряниками, и с цветами, все возможные зайцы и яйца, мы видим, видно, конечно, какой богатый, широкий ассортимент, диапазон и по ценам очень большой, и по размерам этих зайчиков, и цыплочков. В общем, Подарок можно подобрать любой, а вот это как раз пряничные зайчики под сахарной пудрой. Сидят и ждут, когда же их купят на пасхальный праздничный стол. Любоваться, конечно, этими витринами можно без конца, а вот здесь и курочки шоколадные, и барашков я видела. Покажу тоже обязательно, если еще встречу вот такие шикарные витрины марципановые яйца яйца и и синие и ой, не яйца а зайцы и синие и в золотом мы видели одеяние и красные яйца каких только не увидишь вот такой хороший ассортимент и и в домиках и в картонных коробках конечно кондитерские изделия представлены в самом широком ассортименте в очень большом ассортименте вот здесь можно и салфетки приобрести тоже э, с праздничными рисунками с яйцами нарциссами вот такие яйца красивые и в любом отделе, но здесь вот правда я не все витрины показала, а сувениры еще можно приобрести. И из дерева, вот такие красивые, из других натуральных материалов, и сердечки, и яички в лукошке, и зайцы, и бабочки. Ну, в общем, очень большой ассортимент. И сколько магазинов, и ассортимент не повторяется, везде разный, везде можно увидеть что-то свое, интересное. Вот тут зайцы выглядывают, спрятались тоже. Зайчики символ жизни. И барашки вот там видели, да? Вот это из фетра. Корзиночки плетеные, в которых можно подарить яички, сумочки разнообразные. И вот кролик, кролик и цыплочек. Это сумки, пакеты. Но ну, в общем, сколько я не ходила, на каждое витрине свои зайцы, свои шоколадные зайцы, свои яйца пасхальные разнообразные. По разным ценам. По разным ценам. Есть и дешевые, есть и дорогие, есть очень дорогие. Всякие. О, тут зайцы сидят, улыбаются. Мы тоже приготовили подарки немцам, у которых живем. Тоже приготовили им пасхальные подарки мы в том году им дарили, им было очень приятно. И в этом году обязательно тоже подарим. Какие интересные цыплята, киндер. Киндер подарки. Не захочешь, так улыбнешься, глядя. А вот и барашек. Еще один пасхальный сувенир, пасхальный символ, без которого не обходится Пасха в Германии. И очень красивые горшки, тоже с петушками, с курочками. И здесь в цветах, вот, вот вам, пожалуйста, пасхальный барашек. И тоже в цветах одна красота, одна красота очень много композиций пасхальных и с зайцами, и э, с цыплятами, и с курочками. Очень красиво. Гортензии всевозможных цветов. Вот тут снова зайцы спрятались. А здесь веночки очень красивые, пасхальные, и с перышками, и с репчатым луком, и с перепелиными яйцами. И я здесь еще увидела самого настоящего пасхального зайца. И соломы вот такой вот сидит и ждет, когда же его купят. Здесь, наверное, бамбук посаженный. И всевозможные цветы, всевозможные цветы. Вот такая красота. И маргаритки, и примулы, и гвоздики. Вот такие вот сувениры, подарки, кондитерские наборы. Цветочные композиции пасхальным праздником в Германии.